коснется небо пылинками звезд, и выгнутся ветви упруга, тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долго эхо друг друга. Ой, как хорошо. Тебя, где бы ты ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечность. Наползающей тьмы за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не расстанемся мы. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Мы память. Звездная память друг друга. Мы звездная память друг друга. Ваши аплодисменты, Шура! Сережа, хотелось бы начать с тебя. Неожиданно. Неожиданно совершенно. Я не думал, что эту великую песню Евгения Птичкина и Роберта Рождественского можно так исполнить. Здесь произошло перевоплощение и артиста, и песня получила новое рождение. Хорош. Здесь и другое случилось. Я уже боюсь. Необычно, необычно здорово, я бы сказал, легла эксцентрическая ломаная пластика Шуры. Все пазлы сошлись абсолютно ровно. И особенно меня купило, это вообще уже был высший пилотаж в этой композиции, в исполнении, когда... Ты слово «память», а оно повторяется там 7 или 8 раз, каждый раз спел с разной интонацией. Да, Сереж, спасибо, мы родной. Мы память, мы да, память, да, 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 да. Мы звездная память друг друга. Ты каждый все раз заметил. По-разному. Все заметил. Значит, ты почувствовал душу песни, значит, ты примерил ее на себя. И, исполнив эту композицию, ты сохранил все свои фишки вокальные, все свои приемы в то же время. И остался собой, с одной стороны, а с другой показал себя с новой какой-то грани, в новом амплуа, в новом качестве. И песня от этого только приобрела. Я считаю, это открытие. Спасибо, родной. Огонь. Ой, спасибо тебе. От тебя слышать такие слова, это... Это большого стоит, Сереж, да. Спасибо. 8 баллов. Нет, совпало. Максимальная оценка. Спасибо. И сегодня почему-то тебя хочется поприветствовать именно так. Аплодисменты, Александр Медведев. О, спасибо. Спасибо.